Одна мать оставила свою дочь одну с собакой, даже не подозревая, что может произойти трагедия. Но то, что случилось, ее поразило. В небольшом прибрежном городке в Австралии семья Тейлор жила в скромном, но наполненном любовью доме. Бьянка, заботливая и любящая мать, вместе со своим мужем Фернандо и их маленькой дочерью Алисой построила по-настоящему счастливый дом. Уже давно Бьянка мечтала завести собаку, но ее насыщенная жизнь не оставляла времени на осуществление этого желания. До тех пор, пока однажды она не наткнулась на местный приют для животных. Зайдя в приют, Бьянка была очарована взглядом добермана по имени Декстер. Его глаза светились с удивительной силой, хотя в них читалась грусть, а его гордая осанка излучала достоинство неукротимого воина. Сотрудник приюта рассказал ей, что Декстер был брошен и что у него была репутация агрессивной собаки. Однако в действительности он оказался невероятно преданным псом с исключительным защитным инстинктом. Бьянка почувствовала необъяснимую связь с ним. Она посмотрела на Фернандо с решительностью и сказала: «Мы его заберем. Но нам нужно быть очень осторожными, особенно с Алисой». Первые дни с Декстером дома были непростыми. Бьянка установила строгие правила и посвятила много времени и терпения его обучению. Она внимательно следила за каждым его движением, чтобы убедиться, что он чувствует себя в безопасности в новом доме. Алиса, с присущей детям невинностью, была в восторге от возможности играть с Декстером, но Бьянка никогда не позволяла ей приближаться к собаке без присмотра. Со временем терпение Бьянки принесло плоды. Декстер начал показывать свою истинную природу — умную, преданную и добрую. Алиса обожала большого пса и часто шептала ему на ухо свои детские истории, пока он внимательно слушал, насторожив уши. Декстер, как молчаливый друг, всегда находился рядом, защищая малышку. Бьянка не могла не гордиться, наблюдая, как между Алисой и Декстером развивается особая связь. Собака всегда следовала за Алисой, когда та играла в саду, охраняя ее с преданностью стража, который никогда не покидает своего поста. Однажды Бьянке пришлось выйти из дома по делам. Видя, как Алиса и Декстер играют в саду, ее сердце было спокойно. Она сказала себе: «С Декстером здесь Алиса будет в безопасности». Тем вечером, вернувшись домой, Бьянка застала сцену абсолютного покоя. Алиса спокойно спала на диване, а Декстер лежал рядом, его большое тело служило защитной стеной. Увидев эту картину, Бьянка не смогла удержаться от улыбки, почувствовав глубокую уверенность. Она никогда не могла представить, что принятие Декстера в их семью принесет такого незаменимого защитника. И что еще важнее, Декстер был не просто спасенной собакой. Он стал частью души этого маленького, но крепкого дома. Одна спокойная послеобеденная сцена, которая вдруг превратилась в кошмар. Солнце светило золотым светом, наполняя задний двор дома Тейлоров теплой и умиротворенной атмосферой. Из кухни Бьянка улыбалась, слушая игривый смех Алисы, перемешанный с радостным лаем Декстера. Могло ли быть что-то более прекрасное, чем видеть, как ее дочь растет под защитой такого верного друга, как этот доберман? Когда она мыла посуду, Бьянка позволила своим мыслям блуждать к первым дням после того, как они приняли Декстера. Собака изменила все, привнеся не только радость, но и чувство полной безопасности. Но вдруг странное предчувствие вырвало ее из задумчивости. Ощущение холода пробежало по ее спине, как если бы невидимая рука пыталась предупредить ее о чем-то страшном. Ощущение беспокойства охватило ее, тяжелое и удушающее. Она оставила раковину, поспешно вытерла руки и направилась к кухонному окну, через которое можно было видеть сад. Картина, которую она увидела, парализовала ее. Алиса лежала неподвижно на земле, а Декстер был рядом с ней. С напряженным и растерянным взглядом его тело было напряжено, как будто он был готов встретиться с неминуемой угрозой. Бьянка вскрикнула, ее сердце сжалось от ужаса. Не раздумывая, она побежала в сад, ее ноги дрожали с каждым шагом. Приближаясь, она не могла понять, что происходит. Декстер не нападал на Алису. Наоборот, его поведение ставило ее в еще большее недоумение. Собака держала край подгузника Алисы своими сильными челюстями, пытаясь оттащить ее от земли, как будто пыталась переместить ее в безопасное место.
«Декстер! Что ты делаешь?» — крикнула Бьянка. Слезы катились по ее лицу. Среди хаоса она наклонилась и подняла Алису на руки, бешено осматривая ее маленькое тело в поисках ран. К счастью, никаких повреждений не было, но лицо Алисы было бледным, а ее глаза едва открывались, как будто она пережила сильный испуг. Когда Бьянка снова посмотрела на Декстера, собака неожиданно упала. Его дыхание было тяжелым, а глаза начали терять свой блеск. Он попытался сделать шаг вперед, но его большие лапы больше не имели силы. Он упал на землю, его грудная клетка часто поднималась и опускалась, прежде чем он полностью замер. Бьянка застыла. Почему Декстер так себя повел? Он пытался защитить Алису или он был виновен в случившемся? Ужасные истории о собаках, теряющих контроль, наполнили ее голову, как ножи, вонзающиеся в грудь. Но затем ее взгляд упал на землю поблизости, и что-то необычное привлекло ее внимание. Ядовитая змея, длинная и блестящая, лежала неподвижно, не так далеко, ее тело было свернуто, но голова была раздавлена. Эта картина сложила все кусочки головоломки, открывая правду. Декстер не атаковал Алису. Он сражался с ядовитой змеей, чтобы спасти ее. Но цена его мужества оказалась слишком высокой. «Декстер!» — прошептала Бьянка, ее голос был сдавлен. Она опустилась рядом с собакой, ее дрожащая рука гладила его теперь неподвижное тело. Сердцебиение Декстера слабело, а дыхание становилось все более прерывистым и хриплым. Не теряя ни секунды, Бьянка взяла Алису в дом, убедившись, что она в безопасности на диване, и немедленно позвонила Фернандо. Он быстро приехал домой, и вместе они отвезли Декстера в ветеринарную клинику в критическом состоянии. Во время пути Бьянка не могла отвести взгляд от Декстера, который лежал на заднем сиденье, дыша с трудом, но его глаза все еще были полны верности и решимости. В тот момент она поняла, что, независимо от того, что будет дальше, Декстер доказал свою любовь и преданность жертвой, которую нельзя переоценить. По прибытии в клинику Декстера сразу отвезли в приемное отделение. Бьянка и Фернандо сидели в комнате ожидания, держась за руки, полные тревоги и надежды. Они знали, что независимо от исхода, Декстер был не просто собакой. Он был молчаливым героем, который спас жизнь Алисе. Тело Алисы было подброшено в воздух и упало безжизненно на траву. Недалеко от нее Декстер рухнул, тяжело дыша, как будто он исчерпал всю свою энергию. Эта сцена поразила Бьянку как молния, оставив ее парализованной от ужаса. Декстер не просто упал. До этого собака сражалась с чем-то, что вначале Бьянка не могла распознать. Это было что-то невидимое для нее, но явно не для Декстера. Бьянка наклонилась и подняла Алису на руки, с дрожащими руками осматривая ее тело. Алиса не была ранена, она просто казалась испуганной, с закрытыми глазами, как будто оказалась в кошмаре. Бьянка облегченно вздохнула, но ее внимание быстро переключилось на Декстера, где верная собака лежала неподвижно. Внезапно в ее памяти вспыхнуло воспоминание. Когда она бежала в сад и подняла Алису, она что-то заметила. Темную, извилистую форму, почти сливающуюся с зеленой травой. Разум Бьянки встряхнулся, как будто она проснулась от транса, и кусочки головоломки начали складываться. Сердцем, бьющимся быстрее, она побежала обратно в сад, где Фернандо держал Алису на руках, и начала отчаянно искать в месте, где упал Декстер. Она отодвигала траву, пристально глядя на землю с предельной осторожностью. И тогда она увидела это. Запутавшаяся в траве лежала длинная и блестящая змея, ее тело извивалось, как демонический рисунок. Это была Таипен, одна из самых ядовитых змей в мире, и вот она лежала, с раздавленной головой, полностью неподвижная. Холод прошел по позвоночнику Бьянки, заставив ее замерзнуть. Она сделала шаг назад, стараясь не потревожить тело змеи. В ее голове всплыли истории о Таипен. Один ее укус способен убить взрослого человека всего за несколько часов. Когда Бьянка вернулась в дом, она почувствовала, как ее ноги подкашиваются. Она оперлась на кухонную стойку, ее руки дрожали, когда она набирала номер Фернандо, а ее голос был прерываемым. «Фернандо».
Это была Таипен. Декстер ее убил. Он оттаскивал Алису от змеи, чтобы спасти ее, но Декстер был укушен. На другом конце телефона Фернандо долго молчал, как будто пытаясь осмыслить всю информацию. Наконец, он прошептал, с болью и восхищением в голосе: «Декстер защитил нашу дочь. Он знал об угрозе и был готов пожертвовать собой, чтобы спасти Алису». Слова Фернандо сжали сердце Бьянки. Она посмотрела в сад, где Декстер лежал неподвижно. Его большое тело теперь выглядело слабым. Она знала, что у них не так много времени. «Нам нужно срочно позвонить ветеринару. Нужно сообщить, что это яд Таипен. Если мы не действуем быстро, Декстер не выживет». Срочно они отвезли Декстера в ближайшую ветеринарную клинику. Во время пути Бьянка не могла отвести взгляда от собаки в зеркале заднего вида. Дыхание Декстера становилось все слабее с каждой минутой. Его глаза были затуманены, но все еще выражали спокойствие, как будто он не сожалел о том, что сделал. Когда они прибыли в клинику, доктор Уильямс, ветеринар с многолетним опытом, выслушал историю о Таипен и сразу же принял меры. Он внимательно осмотрел состояние Декстера, его взгляд был настороженным, но явно обеспокоенным. Это объясняет все симптомы. Яд Таипен – один из самых опасных в мире. Он поражает нервную систему, ослабляет мышцы и вызывает респираторный паралич за очень короткое время. Нам нужно немедленно ввести антидот. Доктор Уильямс быстро приготовил антидот, но Бьянка знала, что шансы Декстера очень ограничены. Яд уже распространился, и время работало против них. Она держала большую лапу Декстера и тихо прошептала в его ухо: «Терпи, Декстер. Алиса тебя нуждается. Эта семья тебя нуждается. Ты боролся за Алису. Сейчас борись еще раз, ради себя». Фернандо, стоящий рядом с ней, положил руку на ее плечо. Они посмотрели друг другу в глаза, полные надежды и страха. Смогут ли они спасти собаку, которая пожертвовала всем, чтобы защитить свою семью? Произойдет ли чудо для этого молчаливого героя? В этой маленькой комнате, когда игла проникла в вену Декстера для введения антидота, время, казалось, остановилось. И с каждой секундой, что проходило, Бьянка могла только молиться, чтобы Декстер, смелая собака ее семьи, пережил этот критический момент. «Мы немедленно введем антидот», — сказал доктор Уильямс с острым, но полным надежды взглядом. Уколы были подготовлены быстро, но с особой осторожностью. Бьянка стояла рядом с кушеткой, сжатыми руками и пристально смотрела на Декстера. В воздухе висело напряжение, и время, казалось, остановилось, каждая секунда тянулась, как бесконечная борьба между жизнью и смертью. Фернандо положил руку на плечо Бьянки с решительным взглядом, хотя его беспокойство было очевидно. Алиса, на руках у своего отца, не отрывала глаз от Декстера с выражением невинности и беспокойства. Хотя она не понимала полностью, что происходит, ее маленькое сердце знало, что ее верный друг сталкивается с чем-то очень большим. Декстер боролся за Алису. «Теперь наш черед бороться за него», — сказала Бьянка с дрожащим голосом, но полной решимости. Антидот был введен, и теперь оставалось только ждать. Семья Тейлор сидела в тишине в холле, не осмеливаясь говорить громко, боясь, что любой звук может разрушить хрупкую надежду этого момента. Каждая минута тянулась, как бесконечный час. Внезапно доктор Уильямс вошел в комнату с легкой улыбкой на губах. «Декстер — необыкновенная собака», — сказал он. «Он хорошо реагирует на антидот. Хотя он еще не вне опасности, я думаю, что у него есть шанс на выздоровление. Сейчас самое важное — это время и забота». Бьянка чуть не упала от облегчения, слезы текли по ее лицу. Она посмотрела на Фернандо, и их взгляды встретились, полные радости и благодарности. Алиса, хоть и маленькая, поняла, что Декстер на пути к выздоровлению, и на ее лице появилась улыбка, а ее глаза светились, как если бы они вмещали все небо, полное надежды. Им разрешили зайти к Декстеру. Собака по-прежнему лежала на кушетке, ее большое тело выглядело слабым, но дыхание стало более стабильным. Бьянка встала на колени рядом с ним, нежно поглаживая его голову.
«Ты наш герой, Декстер!» — прошептала она. Ее голос был прерван рыданиями. Глаза Декстера приоткрылись, и на них появился небольшой блеск. Хотя он был измотан, он сделал усилие и немного пошевелил хвостом, жестом, маленьким, но полным значения. Фернандо положил руку на голову Декстера и тихо сказал: «Ты спас Алису». «Спасибо, верный друг». Следующие дни стали долгим путем к выздоровлению Декстера. Бьянка и Фернандо поочередно заботились о нем. Каждый день был наполнен надеждой и терпением. Гостиная превратилась в специальную палату для восстановления, с удобной кроватью и всем необходимым для его лечения. Алиса проводила часы рядом с Декстером, рассказывая ему детские истории. С любимыми книжками в руках она читала ему своим сладким и ясным голосом, иногда наклоняясь, чтобы поцеловать его в голову. «Ты самый смелый друг, которого я когда-либо имела, Декстер», — говорила она с глазами, полными уверенности и привязанности. Бьянка временно оставила свою работу учителем, чтобы быть дома на полный рабочий день, а Фернандо подкорректировал свой рабочий график, чтобы проводить больше времени с семьей. Каждая еда, каждый отдых Декстера тщательно контролировались ими. Каждое маленькое улучшение Декстера было памятной вехой. От того, как он смог поднять голову, до момента, когда он начал вставать и медленно ходить, вся семья праздновала с неописуемой радостью. Каждый шаг Декстера был напоминанием о его храбрости и силе безусловной любви. Одна солнечная утренняя пора, Бьянка взглянула в сад и увидела, как Алиса бегает и смеется, а Декстер, теперь полностью восстановившийся, бегает за ней, с радостно качающимся хвостом. Сердце Бьянки наполнилось теплотой. Она вышла в сад и осталась наблюдать, как ее дочь и верный друг играют. Мягкий свет утра обвивал их, как если бы они были частью идеальной картины, отражающей любовь и жизнь. «Декстер, ты не просто собака», — прошептала Бьянка с слезами на глазах. «Ты наш герой, живое доказательство верности и безусловной любви. Эта семья всегда будет благодарна тебе». Декстер, как будто понимая ее слова, повернул голову к Бьянке, и в его взгляде была полная нежности. В тот момент Бьянка поняла, что они преодолели все, благодаря храбрости необыкновенной собаки и силе семьи, объединенной любовью. «Декстер», — сказала Бьянка мягким голосом, ее глаза были полны любви. Он радостно замахал хвостом. Его глаза излучали уверенность и радость. В тот момент Бьянка поняла, что, независимо от того, куда жизнь их приведет, Декстер всегда будет неотъемлемой частью семьи Тейлор. Он был не просто собакой. Он был верным стражем, безусловным другом и живым доказательством безусловной любви. История о мужестве Декстера вскоре распространилась, затронув сердце всех, кто ее услышал. Это была не просто история о собаке, которая рисковала своей жизнью, чтобы спасти свою маленькую хозяйку от опасности, но и трогательное напоминание о жертвенности и безусловной любви, которые четвероногие друзья могут подарить людям. Семья Тейлор поняла, что им повезло с исключительным спутником. С того момента, как Декстер оттащил Алису подальше от ядовитой змеи, он не колебался, ставя свою жизнь под угрозу, чтобы защитить ее. Любовь Декстера к Алисе была сильнее любого инстинкта самосохранения, показывая, что настоящая верность не требует слов для выражения. Бьянка никогда не забудет тот момент, когда она неправильно поняла действия Декстера. Она подумала, что он причиняет вред Алисе, но правда была совершенно противоположной. Декстер заметил опасность, которую другие не заметили, и немедленно действовал, чтобы защитить того, кого он любил. Это недоразумение научило Бьянку и нас всех ценному уроку: не стоит спешить суждать поступки других, не понимая полностью контекста. Иногда то, что мы видим, это лишь малая часть правды. Бьянка и Фернандо сделали все возможное, чтобы спасти Декстера. От того, как они боролись с временем, чтобы ввести ему антидот, до бессонных ночей, проведенных рядом с ним, они показали, что любовь — это не только жертвенность, но и благодарность. Семья Тейлор поняла, что Декстер сделал все, чтобы защитить Алису, и теперь их очередь ответить на его подвиг всей своей любовью и преданностью. Алиса, девочка, чью жизнь Декстер спас,
нашла особенный способ выразить свою благодарность. Каждый день она проводила часы рядом с ним, рассказывая ему истории о школе, читая его любимые книги и нежно поглаживая его шерсть. Она всегда шептала ему: «Ты самый смелый друг, которого я когда-либо имела, Декстер. Я тебя очень люблю». Декстер постепенно восстанавливался, и каждый его шаг был маленькой победой, наполненной смыслом. Когда он, наконец, снова начал бегать и прыгать в саду, семья Тейлор испытала счастье, которое невозможно было описать словами. Они видели не просто здоровую собаку, а героя, который отдал все ради своей семьи. История о Декстере напоминает нам, что любовь, верность и мужество могут исходить из самых неожиданных мест. Истинная ценность заключается не в отсутствии страха, а в действиях, несмотря на него, чтобы защитить тех, кого мы любим. Декстер, маленькая собака, олицетворял эти качества исключительным образом, став источником вдохновения для всех. Бьянка посмотрела в сад, где Алиса играла с Декстером. Девочка смеялась, ее глаза сияли от счастья, а Декстер, герой-собака, бегал за ней, радостно махая хвостом, как будто хотел сказать, что вся боль осталась позади. Сердце Бьянки наполнилось гордостью и радостью. «Декстер, ты не просто собака», — шептала она, с слезами на глазах. «Ты герой нашей семьи, наш защитник и наш самый верный друг. Мы всегда будем благодарны тебе». История о Декстере стала символом любви и безусловной верности. Она напоминает нам, что в самые темные моменты свет мужества и жертвенности может осветить всю жизнь. И, более того, она утверждает, что семья — это не только люди, которые разделяют одну кровь, но и сердце, объединенное любовью и благодарностью. Спасибо, что следили за историей Декстера, героя собаки. Если вам нравятся вдохновляющие истории о животных, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и включить уведомления, чтобы не пропустить новые видео в будущем.